Глава 6. Рабы, под игом находящиеся, должны почитать господ свои, достойными всякой чести, дабы не было хулы на имя Божие учения. Те, которые имеют господами верных, не должны обращаться с ними небрежно, потому что они братья, но тем более должны служить им, что они верные и взвозлюбленные, благодетельствуют им. Учи этому и увещевай. Кто учит иному и не следует здравым словам Господа нашего Иисуса Христа и учению о благочестии, тот горд, ничего не знает, но заражен страстью к состязаниям и словопрением, от которых происходят зависть, распри, злоречие, лукавые подозрения, пустые споры между людьми поврежденного ума, чуждыми истины, которые думают, будто благочестие служит для прибыли. Удаляйся от таких! Великое приобретение – быть благочестивым и довольным, ибо мы ничего не принесли в мир, явно, что ничего и не можем из него вынести. Имея пропитание и одежду, будем довольны тем, а желающие обогащаться впадают в искушение и в сети во многое безрассудные и вредные похоти, которые погружают людей в бедствие и пагубу, ибо корень всех зол есть сребролюбие, которому предавшись некоторые уклонились от веры и сами себе подвергли многим скорбям. Ты же человек Божий, убегай этого а преуспеваю в правде, благочестии, вере, любви, терпении и кротости. Подвязайся добрым подвигом веры. Держись в вечной жизни, которой ты и призван и исповедал. Доброе исповедание пред многими свидетелями, пред Богом, все животворящим и пред Христом и Иисусом, который засвидетельствовал пред Понтием Пилатом доброе исповедание. Завещаю тебе соблюсти заповедь чисто и неукоризненно даже до явления Господа нашего Иисуса Христа, которое в свое время откроет блаженный и единый сильный царь царствующих и Господь господствующий, единый имеющий бессмертие, который обитает в неприступном свете, которого никто из людей не видел и видеть не может, ему честь и держава вечная. Аминь. Богатых же в настоящем веке увещевай, чтобы они не высоко думали о себе, и уповали не на богатство неверное, но на Бога живого, дающему нам все обильно для наслаждения, чтобы они благодетельствовали, богатели добрыми делами, были щедры и общительны, собирая себе сокровища, доброе основание для будущего, чтобы достигнуть вечной жизни. О, Тимофей, храни преданное тебе». Отвращайся, негодных пустословия, и прикослови лжеименного знания, которому, предавшись некоторые, уклонились от веры. Благодать с тобою. Аминь.